Вітаю вас, шановні телеглядачі, у нашому ранковому ефірі. З вами я Люта, і сьогоднішній день, сьогоднішню нашу розмову, ми присвятимо 29-й річниці Чорнобильської катастрофи, яка виповнюється саме сьогодні. А ще ми дізнаємося наскільки шкідливо подорожувати в зону відчудження. І побуваємо на сліпому прослухованні голосу країни та про все по порядку. Знаєте, для підростаючого покоління 26 квітня 1986 року стає датою навіть якось далекою кіношною, але є люди, які запам'ятають її назавжди. Один із них наш сьогоднішній гість. Це в минулому керівник ремонтно-відновлювальної пожежної частини Федір Ляшенко. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні у нас трішки така сумна тема, але хотілося би дізнатися, як все ж таки ви зустріли цю катастрофу? Де ви були і е, що ви переживали саме там, в зоні відчутження? Ну, о том, що случився вибух на Чорнобильській атомній станції. Значит, руководящий состав подразделений пожарной охраны Запорожской области Запорожской, был поднят в ту, же, ну, в ту же ночь руководителем. И мы все прибыли в свои подразделения и ждали дальнейших распоряжений. Какие будут? Первыми, естественно, тушили саму атомную станцию. Самое тяжелое там было тушение кровли, вот, на которой работали три караула, чернобыльский начали, караул самого города чернобыля караул который был на самой чернобыльской станции и уже в помощь они запросили иванковскую отряд который был они тоже туда прибыли это люди которые непосредственно потушили и предотвратили дальнейший взрыв и все что там было а Значит, вы занимались? В то время в то время когда на ну уже руководитель тушения пожара который был в то время на чернобыльской атомной станции тогда возглавлял генерал-майор десятников филипп николаевич это дело и тогда начали поступать оттуда указания кто нужен в дополнительных силах для того чтобы можно было минимизировать так сказать те последствия которые ожидались в то, поскольку это случилось впервые не только в тогдашнем союзе в украине но и во всем мире такого не было как действовать как будет сама эта радиационная опасность знали только теоретически ну, может быть войска там как-то испытания проводили а другие никто этого не знал и если посмотреть как это было щербицкий который был тогда первым секретарем цк кпсс украины он своего внука провел на парад, даже он не, не ощущал той опасности, Застерих которая его. могла угу. угрожать и жителям Киева и так далее. По тем временам зона отчуждения после таких взрывов и той зараженности, которая произошел после этого взрыва, она должна была составлять где-то 300-400 километров, ну, по тем данным, которые давали военные. Но под эту зону тогда попадала половина, чуть ли не половина Белоруссии, Киев и близлежащие крупные города, которые были. Вы там были 22 дня, да, да? я Что был там, там не, с, не с первого времени, с первого времени там были. Я могу рассказать о тех людях запорожцах, которых уже нет, но там были первые. Вот, И могу рассказать о том, я там был уже в мае следующего года. Правительством было принято решение о минимизации последствий этой аварии. Ведь авария была такая, что затронула весь мир, и все ждали и смотрели, чем все это закончится. И ресурсов туда было... Все переживали вложено. за свое здоровье в первую очередь. Да. Значит, ну, подразделения пожарной охраны, которые участвовали в этом деле первыми и наиболее активное участие принимали, проводили занятия по этому делу, там все это теоретически было известно, вот как она на самом деле всем было страшновато. Вот я в первые же дни первого числа уже 1 мая моего подразделения люди уже были там с нашей части с отряда технической службы, который, в котором я тогда работал. Там были люди, допустим Чернов Валентин Леонид Паук. Вот он был водителем насоса который качает 110 литров за секунду. И вот эти насосы, которые с каждой области туда посылались, там их было очень много. Пожарные насосы, пожарные лестницы, пожарные цистерны. Вот, откачивали эту радиоактивную воду из-под самого реактора. Вот так как Леня мне рассказывал, вот он первый был там, он говорит, пять человек Участвовала в том, что вот один подогнал машину, второй раскрепил рукава, вот, кто-то сделал и убежал, сделал и убежал оттуда. Вот, он за, сделал забор воды и пока она не начала качать, вот он оставался там. Чернов этот на бронетранспортере возил подразделение развед, разведки, которое вокруг атомной станции там где самые большие были разрушения, они замеряли уровень радиации, где больше, в каком направлении. Там лесистая такая местность, ну, если на картинках кто видел, смотрел, там в то время было такое название «Рыжий лес». Этот рыжий лес, он был не полностью весь лес рыжий, а такими узкими полосами от Чернобыльской станции на 20, на 30 километров. Вот метров 4-5 полоса, желтая такая, желтого сосняка идет, вот он такой. Это там, где самый наиболее был выброс вот этих радиоактивных частей, частиц, которые был. Люди работали на кровле, которые убирали остатки твелов, которые выбросило вот во время взрыва. Они разлетелись не только вокруг станции, вокруг станции ну, тут было проще их собрать, а вот на кровле, которые они сильно мешали работам остальных. Там работали ну, и солдаты, и пожарные, кого туда посылали. Людей много работал. А потом нужно было всю эту технику, которая там оставалась, ее же оттуда с зоны нельзя было забирать, она была заражена. Заражена радиоактивными вот этими отходами, которые там были. Ее нужно было убрать, ее нужно было похоронить, все это дело почистить. Семей занимались вот, этим? Вот этим занимался я с группой ну, запорожских пожарных. Почти 9 человек у меня было в подчинении. Все были водителями разных пожарных частей города Запорожья, области. Что вас да. наибольше вразило за этот час? Вот вы когда были мы, там больше 20 дней. Когда мы туда приехали и уже въехали в саму зону, э, что так страшновато и жутковато было смотреть, это абсолютно пустые села. Это сам город Чернобыль, в котором стоят целые здания. Вот здания как будто только-только оттуда ушли. Висят веревки, на них висит белье, которое там повесили. Ну, мало ли, ну, вот люди жили, потом раз, их вывезли оттуда. Здесь над всего и вот там не ничего, ничего, вот как будто это как декорация какая-то. Воробьев у тех нет. Вот, ну, нету их. Вот это самое такое гнетущее впечатление. Прямо в которое... мертвая зона, да? Да. И само э, предупреждение. Когда туда при... уже мы за, за, завозили нас в эту зону, э, технику безопасности там нам рассказывали, что куда лезть, куда не лезть, вот, как себя вести на дороге и так далее. Э, там ходили, идет вереница машин, цистерны с водой. И вот они поливают дорогу и смывают с нее пыль. Дорога всегда должна быть Мокрая, потому что как только пыль, эта пыль поднимается, она радиоактивна. И вот эту пыль все время сметали на обочину. Вся обочина в табличках: что "Не заезжай, не заезжай, не заезжай", потому что пыль поднимаешь, а вот этим всем дышишь. Ну. Скажите, хотели бы вы повернуться туда, туда изнову? Нет. Людей, друзей, можно сказать, с которыми там был, с которыми там работал, увидеть хотелось бы. А вернуться туда нет, потому что Мысль может быть такая, она, интересная и возникает. Но вот в прошлом году в интернете я прочитаю, была полемика такая, я не помню, как сайт назывался: корреспонденты там Можно ли возить экскурсии, как там делать? Экскурсии там проводятся давно. Я не знаю, частным они образом проводятся или нет. Так вот, один из экскурсоводов, скажем так, да, там по-моему, было написано, что это бывший заместитель начальника райотдела, который ушел на пенсию. Он в то время там организовывал охрану периметра и так далее. Он знает эту зону, знает все, он там возит. Так вот, когда ему спросили, а куда вы возите людей, что вы показываете? Он говорит, Чернобыль показываем, показываем, где это. А вот там, где Скопление техники было, особенно ну, пожарной, которая там участвовали, Не только пожарная, там же было очень много машин с прицепами, которые закрывали этот саркофаг. Такого тоже в мире никто не построил за такие короткие сроки. Вот. И вся эта техника, она же оттуда не выехала. Ее тоже надо было закопать, закрыть, забетонировать, чтобы до этого металлолома никто не мог добраться и его поднять. И это все, вот этим мы занимались. Скажите, насколько важно помнить саму эту трагедию? Любую трагедию, любую, какая бы она ни была, помнить всегда нужно. Потому что люди учатся только ну, как, на своих ошибках, скажем так, на каких-то чужих. А то, что им говорят, и сам пока не попробует, человек не понимает. И поэтому детям особенно, рассказать о том, что было, что это опасно. Ведь эта катастрофа, она же могла, ее могло не быть. Просто люди, которые были работники этой станции, которые в тот день дежурили на ней, они нарушили все, что можно для того, чтобы произошел этот взрыв. Они увеличили давление, они увеличили температуру, они шли на рекорд к маю месяцу, да, 26 апреля, это ж Первомайские праздники, а в то время к каждому празднику норовили дать стране какой-нибудь рекорд. На этой станции делали оружие, оружейный плутоний, как он там назывался. И поэтому Дякую. Дійсно, так получилось. Действительно, такие люди, как вы, помогали и взяли, можно сказать, Перший удар на себе і не не постраждали інші люди не постраждало більше людей. І такі сторінки в історії знаєте, не хочеться повторювати, але важливо пам'ятати завжди.